Три правила, которые нужно соблюдать для того, чтобы иметь здоровый кишечник. Кишечник – это не просто орган пищеварения, это целая экосистема, в которой находится более 100 триллионов бактерий, и совокупность их генетических материалов в 150 раз больше, чем генетический материал всего человеческого организма. Поэтому бактериальную микрофлору считают отдельным органом. 90% совокупности всех бактерий, которые находятся в кишечнике, принадлежат двум группам бактерий. Это фирмикуты и бактериоидеты. Об этом я уже рассказывал в этом ролике, но здесь я буду эту тему развивать и расскажу, какие правила нужно соблюдать для того, чтобы иметь здоровый кишечник. У здоровых людей соотношение этих двух групп бактерий должны быть одинаковыми. На сегодняшний день нет таких доступных лабораторных анализов, которые показывали бы соотношение баланса этих двух бактерий. Анализ кала на дисбактериоз показывает бактерии, которые находятся только в прямой кишке, а что содержится в толстом отделе кишечника, не показывает. Поэтому на сегодня мы можем ориентироваться только на симптомы. Если вы не можете похудеть, что бы вы ни делали, вес никуда не уходит или наоборот, постепенно набираете вес, при этом еще присутствуют отеки, то, возможно, у вас преобладает фирмикуты. А если вы не можете набрать вес, при этом вы подвержены частым воспалительным заболеваниям в кишечнике, то, возможно, у вас преобладает бактериоидеты. Нарушение бактериальной микрофлоры приводит не только к проблеме набора веса, но и к снижению энергии, к ухудшению настроения, к снижению иммунитета, но и является одним из факторов, который ведет к старению организма. Поэтому очень важно нам изменить свой образ жизни, который ведет к нарушению работы кишечника и кишечной микрофлоры. Итак, какие же эти три правила, которые нужно соблюдать для того, чтобы иметь здоровый кишечник? Первое и самое важное правило – это нужно предоставить нормальный корм для наших бактерий кишечника. Это употребление клетчатки. Клетчатка – это неперевариваемые растительные волокна, которые являются кормом для бактерий нашего кишечника. Клетчатка бывает растворимая и нерастворимая, ферментируемая и неферментируемая. К ферментируемой клетчатке относятся бета-глюканы, инулин, пектин, фруктан. К неферментируемой клетчатке относится псилиум. Бета-глюканы находятся в цельнозерновых продуктах, грибах. Инулин находится в цикории. Про цикорий я делал ролик, вы можете здесь посмотреть. Фруктан, пектин находятся во фруктах. И много клетчатки еще находится в овощах, авокадо, в орехах. Поэтому все эти продукты – это источники клетчатки. Для полноценного питания бактерий кишечника человеку нужно употреблять примерно 25-30 грамм клетчатки в сутки. Вот, к примеру, я вам расскажу. 100 грамм сырых цельнозерновых круп имеет 10 грамм клетчатки. Но если вы приготовите 100 грамм цельнозерновой крупы, то вы получите 300-350 грамм каши. Например, в 100 граммах овощей, зелени содержится 2-5 граммов клетчатки. Поэтому нужно вам считать эти продукты для того, чтобы восполнить дневную потребность организма в клетчатке. Лучше всего это делать за счет цельнозерновых круп, овощей, зелени, орехов, ну и можно иногда использовать грибы. В комментариях мне задавали вопросы, как же так, 30 грамм клетчатки, где его набрать, это же сколько нужно есть с овощей. Смотрите, когда я говорю 25-30 грамм клетчатки, это факты. А как это восполнить? Это другой вопрос. Например, как я делаю. Я ем где-то 200-300 грамм цельнозерновых продуктов ежедневно, минимум полкилограмма овощей с зеленью, 50 грамм орехов, и все это мне дает 25-30 грамм клетчатки. Но вы можете просто посмотреть на свой рацион, чем вы создаете объем своей пищи. Продуктами, содержащими клетчатку, или выпечками, кондитерскими изделиями, разными белками и так далее. И тогда сразу понятно станет. Понимая сложность, с которыми сталкиваются люди при перепрограммировании своего режима питания, я составил трехнедельный курс по интервальному питанию. Как составить правильный режим питания, как питаться так, чтобы не заработать метаболический синдром. А если у вас уже есть метаболический синдром, как
от него избавиться, как преодолеть тягу к сладкому и как питание влияет на процессы старения. Также обязательно научу вас правильному сочетанию продуктов по свойствам с точки зрения тибетской медицины. И то, что вы давно просили, я вас услышал, мы будем составлять меню на каждый прием пищи. В течение всех этих 3 недель я буду лично отвечать на все ваши вопросы касательно правильного питания. Курс начинается 13 ноября. Записаться можно по ссылке в описании или в первом прикрепленном комментарии. Буду рад вас видеть. Второе правило. Как только создали питательные условия для произрастания бактерий, нам нужно откуда-то их взять, чтобы заселить кишечник ими. Здесь с фермикутами дела обстоят очень просто. Хорошими источниками фермикутов являются кисломолочные продукты. Кефир, ряженка, йогурт, сметана, мягкий домашний сыр. Все продукты, где содержится много разных лактобактерий. Но если вы не можете есть молочные, кисломолочные продукты, то есть другие продукты, которые тоже содержат фермикуты. Это моченое яблоко, квашеная капуста, соленые овощи, продукты естественного брожения, только без консервантов и уксуса, так как эти вещества убивают бактерии. А вот с бактериоидами намного сложнее. Выбор продуктов не такой большой. Только бобовые продукты, фасоль и горох являются источниками бактериоидов. Многие люди не могут есть фасоль, так как испытывают повышенное газообразование, но обращаю внимание на то, что чем больше газообразования от фасоли, это говорит о том, что у вас проблемы с бактериоидами. Поэтому стоит себя приучить понемногу, потихоньку употреблять эти продукты для того, чтобы иметь здоровый кишечник. Но если вы не можете употреблять бобовые, то вы можете употреблять такие БАДы, которые называются сахаромицеты булардии. Сахаромицеты булардии – это не бактерии, а грибы, которые, попадая в кишечник, способствуют к улучшению роста бактериоидов. Конечно, любое газообразование не нужно связывать с бактериоидами. Сейчас я говорю в контексте этой темы, если есть нарушение кишечной микрофлоры. Но причин газообразования, конечно, может быть очень большое количество. И третье правило для здорового кишечника – это прием пребиотиков и пробиотиков. Пребиотики – это питательная среда, стимулятор роста, биологической активности полезных бактерий, и они улучшают эффективность пробиотиков. Пробиотики – это живые микроорганизмы, то есть бактерии. Они безвредны, и они заселяют наш кишечник. Я часто употребляю пробиотики, особенно в путешествии, когда часто меняется вода, когда меняются разные продукты, когда меняется режим питания. И пробиотики в этом мне очень хорошо помогают чувствовать комфорт в кишечнике и вообще поддерживать здоровье микрофлоры кишечника. Прием пребиотиков и пробиотиков помогает нам сохранить баланс фермикутов и бактериоидов и тем самым сохранить здоровье кишечной микрофлоры в то время, когда мы не можем по какой-то причине соблюдать естественное наше здоровое питание. Возможно, мы в путешествиях, возможно, у нас сейчас сложный период жизни, мы много работаем и находимся в состоянии напряжения и так далее. Или после тяжелого заболевания очень важно сразу незамедлительно заняться здоровьем кишечника. Или после длительного приема антибиотиков очень важно быстро, в кратчайшие сроки восстановить баланс двух этих бактерий, фермикутов и бактериоидов. В этом вам могут помочь пребиотики и пробиотики. Тут хочу отметить один нюанс. Я не употребляю пребиотики, так как я ем много продуктов, содержащих клетчатки. Я люблю овощи, я ем примерно 500-700 грамм овощей в день. Я люблю орехи, я люблю цельнозерновые продукты. Я не мыслю себе день начинать без каши цельнозерновой. Поэтому мне нет надобности в этих пребиотиках, так как пребиотики – это и есть клетчатка в готовом виде. Вот для тех людей, которые спрашивают, как можно есть полкилограмма или больше овощей и так далее. Если вам интересна тема здорового кишечника, то вы можете посмотреть этот ролик.